won't you stay? I'll say it's up to me. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find out to believe this can last forever. Time won't make things better. I feel so alone, can't help myself, and no one knows if this is worthless. Tell me. Боксер боксирует. Сейчас нокаутирует, слышишь? Пошел, говорю. На. Так он одной рукой, слышишь? Ну. Боксер! Давай. А двумя как же будет? Двумя и он двумя. Слева. Промазал. Справа я заплю. Слева. Арнюх. Арнюх, иди ко мне, иди. И сюда. Иди. Ой, это молодец. Вот то лучше, да? Арнюк. Ну что, теперь гавкать будешь? Что ты на меня гавкаешь? Все, отвлек, да? Сидеть. Стоп, отстань от меня. Сидеть. На. Нюха. Ах ты шарнюшка, а? Ага. Получил? Мало? Ух. Арнюх, давай. Я ухожу, сказал парнишка ей, сквозь грусть ты только жди. Я обязательно вернулся и ушел с улыбкой на глазах, пришел домой. В солдатских черных сапогах, но как же так? В семейном, думаю, кругу, ведь его ждали. В солдатском цинковом гробу, а вот пришла домой детина, словно слон бьется троих. За семерых съедает он, рыдает мать. И словно день стоит отец теперь всем планом. В семье к утру пришел конец, но как он мог
так сурово обошел весь далеко. А он живой подлец пришел, девчонка плачет. Ну зачем пришел солдат, теперь пропал? Мой новый траурный наряд, а за другого замуж вроде не к лицу, но наплевать на все солдату под лицу. Всего лишь раз держал в руках он автомат, не виноват, что он попал служить стройбат, сосед старик. И тот качает головой, не ранен даже. Он живой пришел домой. Don't believe it's fair.
my joys, all I ever. Уже потратил слог, ты пытаешься налить вода по карте сок, но его нет, дай самого по карте слог. А не хватит, стоп, она сваливает с кровати шмот, стягивает свой, но сил не хватит, что раздеться до конца, ее грудь пахнет как снег. Я подхожу ближе, чтоб лицом упасть в сугроб. Я сошел от тебя с ума, вспотел как один дыма, уснула и затем волна, ты сияешь не как луна, как дыма. Я сошел от тебя с ума, вспотел как один дыма, уснула и затем волна, как дыма, как
лица, ее грудь пахнет как снег. Я подхожу ближе, чтоб лицом упасть в сугроб. Я сошел от тебя с ума, слетел как один дыма. Уснула и затем волна, ты сидишь никак